И третий урок у нас посвящен процессам взаимодействия света и хромофора. То есть мы разобрали с вами длину волны, мы разобрали с вами, что такое хромофор, мы разобрали процессы поглощения, мы разобрали, как это происходит, процессы рассеивания, отражения. И у нас, естественно, наступает самый важный момент, это момент того, что мы должны прекрасно представлять, какие эффекты в тканях будет происходить, когда произойдет поглощение света хромофором, и что мы будем с вами получать в результате этого взаимодействия. Оказывается, виды взаимодействия, которые выделяются на сегодняшний день, представлены, будем так говорить, процессами нагрева в тканях, процессами химических преобразований, в ходе которых получаются новые вещества, механическое взаимодействие, а также фотоакустическое взаимодействие. Конечно же, все эти процессы мы будем наблюдать с вами в ходе различных протоколов, которых мы будем выполнять для коррекции различных эстетических проблем. Поэтому нам нужно разобраться, как же у нас происходит процесс вот этого взаимодействия, в ходе которого мы получаем тот или иной вид взаимодействия. Фотоакустика, что же это такое? Что же такое фототермолиз? Что же такое фотохимическое взаимодействие? И, конечно же, что же такое фотомеханическое взаимодействие? Потому что данный вид взаимодействия будет реализовываться в различных протоколах для коррекции тех или иных эстетических проблем. В связи с этим мы прекрасно понимаем, что именно процесс поглощения, он связан и приводит к тому, что энергия подаваемого светового излучения преобразуется в хромофором, и в зависимости от, как мы сказали, энергетической составляющей света будет получаться химическая реакция, механическая или тепловая. То есть эффект взаимодействия света и хромофора, как мы уже поняли, будет связан именно с энергетическим состоянием света, то есть какое количество энергии, измеряемое в джоулях, и за какую единицу времени подается и поглощается нашим с вами хромофором. Поэтому, как мы видим, процесс данного поглощения, вот мы видим эту картинку, излучение проходит, находится хромофор, часть энергии поглотилась, естественно, если какая-то часть выходит в связи с тем, что она не используется хромофором, появляется тоненькая такая линия. Но вот меня интересует процесс того, что мы с вами обозначили несколько вот таких видов взаимодействия, и я на картинках вам изобразила, что фототермолиз, фотоакустика, фотодинамика – это максимально широко используемые термины. Мы, например, говорим о том, что при коррекции процессов, например, удаление сосудов, коррекция акне, лечение акне, вернее, коррекция гиперпигментации, мы проводим лечение, в ходе которого мы получаем фототермолиз или акустику. То есть, когда мы берем аппарат, это мы будем говорить вторая школа, подаем световое излучение на ткани, мы, естественно, должны знать, что произойдет, когда свет поглотится с хромофором. Какое это будет взаимодействие, в ходе которого будет происходить нагрев, взрыв с нагревом, это механика, или будет происходить механическое преобразование световой энергии, мы будем получать с вами новое вещество, но никаких визуальных критериев на лице или на теле пациента мы не видим. То есть для нас имеет принципиально важное значение еще и клинические проявления в ходе данного взаимодействия. Поэтому, когда вы проводите ту или иную процедуру, проводите тот или иной протокол, естественно, вы прекрасно понимаете, что выбирая параметры излучения, адаптированные к данному хромофору, вы получаете тот или иной вид взаимодействия. Значит, оказывается, что вид взаимодействия напрямую связан не просто с длиной волны и хромофором, а еще и временем воздействия данного излучения и, конечно же,
энергетической составляющей. Поэтому, если мы, например, с вами дальше будем рассматривать все вот данные процессы взаимодействия, мы, естественно, будем подчеркивать, что у нас будет тот или иной вид взаимодействия на основе использования такой-то времени, такой-то энергии, светового излучения, работающей по такому хромофору. То есть вы видите, что в ходе работы у нас происходит и в ходе обучения усложнение. Если раньше у нас было только длина волны, она поглощается хромофором, то теперь мы говорим о том, что происходит определенный процесс взаимодействия получением ответной реакции. И ответная реакция – это либо, как я сказала, нагрев, взрыв, или фотомеханика, когда есть процессы те и другие, небольшой нагрев с небольшим повреждением механическим, или наоборот синтезируется новое вещество. Так вот, это все связано с энергией подаваемого излучения и временем. То есть теперь нас интересует не просто длина волны и хромофора, нас интересует время ее воздействия, энергетическая составляющая. И на данном слайде вы видите, что действие лазерного излучения, эффект его напрямую зависит от параметров светового излучения, а именно его энергетической составляющей и времени экспозиции. И вот тут мы будем дальше говорить, что эти факторы очень зависимы друг от друга, и уже на этом слайде прописаны основные вещи, что чем длительнее время и чем меньше энергии, тем у нас происходит не разрушение ничего, а наоборот созидание, создание нового вещества, это фотохимия. А вот если у нас очень короткое время и при этом достаточно активная энергия, мы получаем фотоакустику. На этом слайде я изобразила самую важную составляющую – это естественная временная характеристика. Мы будем говорить об энергетических составляющих, которые измеряются либо в джоулях, либо в данном случае это может быть и плотность энергии. Мы будем об этом говорить в следующих уроках.